Ой, вы знаете, я еще с прошлого года, когда здесь впервые проводилась э, в нашем университете, Олег Викторович, я его знаю с детства, он занимался планами, мастер спорта, его жена мастера спорта, чемпионы и рекордсмены Советского Союза, и мы дружили вот с его тренером. И вот так получилось, что мы знаемся очень давно. И когда он начал мне говорить, что организация и так далее, нефера, вы придете, я говорю, конечно приду. О чем вы говорите? И вот вы знаете, прошел год. Во-первых, ребята возмужали. Во-первых, чувствуется у них уже задор, что они спортсмены, понимаете? Но это надо любить, это надо быть за быть фанатом фанатом, так как они. Также председатель федерации Артур очень хорошо их насавил, как говорят, на жизни. Спорт большой, конечно, без здоровья не может быть. Понимаете? У нас талантливая нация. У нас не, не хватает наше правительство не заботится так, как надо было заботиться о наших детях. Вот у нас нет бассейна, нет полей там, которые бы они занимались. Это надо все. Но я думаю, что наша Украина все-таки поднимется. И поднимется на высший уровень. Потому что такие, как Кличко, Клочкова, Шевченко, Силантьев, Лисогор, это те люди, которые прославили Украину, когда она только стала независимой. Понимаете? Я вспоминаю, когда мы приехали на первый чемпионат мира, Тлочковой было 14 лет, и она выигрывает серебряную медаль с рекордами там и так далее. И к нам подходят ко мне американцы и спрашивают, Нина, с какого штата? Там с Австралии подошел один, я говорю, Украина, такого штата нет, они же думают, что мы с Америки. Я начинаю рассказывать. Советский Союз. А, Советский Союз. А это мы, я говорю, маленькая, но хорошая страна. Поэтому это очень хорошее дело. Во-первых, мы занимаемся детьми, чтобы они не бегали по улицам. Посмотрите, сколько у нас детей. Вот так выйдешь на крещатик. Я редко выхожу. 13-14-летний. Сигарета, пиво. Это все. Они не понимают, вы понимаете, что такое здоровье. Они потом позже поймут, но уже будет поздно. Поэтому мы... Тренер, наставники и вот это, кто организует это дело, это не так просто. Должны заниматься этим делом все нашими детьми, чтобы они были прежде всего здоровы. Тогда будет и большой спорт.